Всем привет, всем добра. Сегодня будем заниматься заменой подшипника на машинке LG. Модель здесь, если вам видно, на 6 килограмм. При отжиме сильный шум. Сейчас откручиваем заднюю крышку. Здесь заржавело. Снимаем лоток порошкоприемника. Здесь нужно снять. Фишки эти откидываются. Здесь нужно полностью разобрать. Эти фишки также. Здесь нажимаешь, и она снимается. Это все нужно полностью отщелкнуть. Здесь также нужно все фишки поснимать. Но сначала мы сейчас, наверное, снимем панель. Груз нужно открутить. Порошкоприемник снять. Здесь будет еще патрубок резиновый. Его будет позже видно. Винты, чтобы не потеряли, потом на то же место можете закрутить после разборки. Здесь зажимы есть, их нажимаешь плоской отверткой. Поджимаешь немножко их, и они выщелкиваются. Но здесь у нас еще штекера, там также нужно нажать. Как снимается она? Вот защелка. Ее нужно приподнимать или... А, ты просто придавил отсюда, да? Все, сняли, проволоки расслабили. Здесь сейчас откусим кусачки. И там также хомут на углу. У нас хомуты есть, поставим. Вот, готово. Еще вот два штекера здесь. Ой, там не убежит. Так они выглядят. Все. Тут откинули. Здесь у нас вот еще штекер держит. Желтый. Тут все. Еще вот штекер один. Самый дальний. Машинка пыльная, машинке 12 лет. Она ни разу не разбиралась практически. Тут готово. Переднюю панель снимаем. Здесь все отключили же, да? Так, ну переднюю панель потяни. Что-то упирается. Тут шлейф, да, какой-то? Что это такое? Ну, посмотрим, может еще где-то болт есть.
Два болта открутили здесь. Подожди, может вот так? Наверх. Все. Может не намочить. Без защелки. Тут винт ржавый. ВДшкой можно побрызгать. К этому замку подходит провод с обратной стороны. Нужно его при снятии крышки обязательно снять. Потом вот здесь еще надо открутить. Здесь там один или два винта. Вот один есть. Если машинка сейчас с водой, нужно воду нам по идее слить. Вот здесь надо убрать. Да, вот это сейчас мы снимем. Она просто вытягивается проволока с пружиной. Отпружиниваем. Манжету внутрь засовываем. Да, правильно, острые края, да? Да, острые края здесь, осторожно. Работайте в перчатках лучше. Сейчас нижнюю панельку здесь поддеваем отверткой сверху. Она выскакивает. Стой, вниз не тяни, потому что защелки нужно их от себя вытянуть. На себя тяни, вот, все. Все это грязное, потом помойте обязательно, чтобы поставить чистое. Паутину видим. Вот. Там еще хитрый винт есть. И здесь 3 винта снизу. Там текла вода с порошкоприемника, поэтому винты вот именно по левой стороне машинки закисли. Это частая проблема у LG. Все, по низу 3 винта освободил, сверху 2 винта. Один тут, один тут. Теперь снимается, там осторожно, здесь штекер. Давай штекер отсюда. Крышку убираем в сторонку. Вот этот нужно отсоединить. Подвод воды. Здесь стоит сеточка, фильтр. Ее обязательно нужно вытащить, почистить. Потому что она, как правило, забивается песком.
Это потом можно сделать. Сейчас вот этот нужно отвертку Bosch открутить здесь сзади. Ну, ты сюда лучше обратно сразу закрути, чтобы мы их не потеряли. Вот она сеточка видная. Этот вытаскивай. Контейнер для порошка. Здесь держит. Чуть вверх надо приподнять. Не. Там есть прорезь специально. Стоп. Здесь шланг. Сейчас чуть-чуть на себя потяни контейнер. Здесь шланг его, если видно отсюда. Резинку вверх поднимаете, и она должна съехать. Все готово. Это низ машинки. Нам нужно снять патрубок. Воду не слили. Сейчас найдем тряпку, сольем. Да. Отсюда можно. Здесь стоит насос. Подожди, сейчас польется все. Надо найти тряпку. Сейчас мы это сделаем. Куда его крутить? Давай выжми. Бежит. Понемножку сейчас сольем остатки воды. О, там что только нету. Подарки нашли всякие. Да, там грязи много. Тут тоже по возможности все вычищайте, потому что раз уж добрались до этого, то машинку желательно вам немножко освежить. Где нужно отмойте, где нужно смажьте. Обратно закрутим, чтобы не потерялось. Все, патрубок мы сняли. Здесь смотрим, что держит. Здесь где-то держит. Сейчас снимем груз вот этот, давай. А вот этот хомут. У нас будет доступ. Ты если груз снимешь, у тебя будет видно сразу. Так что мы сейчас открутим винты, болты. Головка на 10 здесь. Нижний еще. Нет, это. Нижний груз. Все, груз держи. Трещотку затяни. Направо лучше убери его, чтобы он
друг об друга не разбились. Груз убрали по кругу, освободили доступ. Надо? Манжету, ну, можно снять ее, да. Можно не снимать, давай пока не будем снимать. Давай. Манжета целая, не порванная. Так, нам еще вот здесь нужно найти крепление и открутить. Либо вот шланг, попробуй снять его отсюда. Не поломать только. Все, шланг отсюда сняли. Теперь это конструкция еще, вот хомут надо снять один. Помощник у нас. Все готово. Дренажный шланг у нас мешает. Там труднее отсоединить. Мы попытаемся его отсоединить внутри машинки с помпы и вытащить. Если не получится сейчас вытащить, тогда его с канализацией будем отсоединять. Все. Сейчас здесь оденем шланг обратно на помпу. В общем, не получилось вытащить быстро его. Проще оказалось отсоединить его от канализации. Шланг слива. Сейчас открутим груз. Еще у нас остаются амортизаторы. 2 штуки. Один здесь, один там. Хомут надо откусить. Да. И потом пружины. У нас будет бак висеть на пружинах. Еще здесь внизу винт нужно открутить, чтобы хомут снять. Если видно, провода держатся на хомуте. Нужно его открутить. Сейчас груз нужно открутить. Головка на 10 шуруповертом. Сверху. Бак разборный, также собран на болтах. Теперь амортизаторы нужно снять. Сейчас я зайду, смотрю. Нет, они отсюда снимаются. Да, из этого надо снять. Штекера. Это задняя часть барабана. Здесь снимаем. Потом вкрутим на место ее, чтобы не потерять. Фиксирующий хомут. Криво пошел. Вот тут 2 хомута, их нужно откусить. И аккуратно этот тен отсюда выдернуть. Подключение тена. По идее они вниз стаскиваются. Угу. Разобрались здесь. Прорези под отвертку есть. Отвертку вставляете, отгибаете к себе и тянете вниз. Еще нужно землю откинуть. На 10 ключик, головка. Ключик на 10 просто. Головка была широкая.
трещотки головка более узкая. Гаечку обратно. Здесь внизу под двигателем две фишки есть. Их тоже нужно будет снять. Но сейчас мы здесь на всякий случай поставим метку на двигателе. Это не нужно, но мы для себя. Все. И здесь тоже, когда эту часть мы снимем двигателя, здесь контакты должны выходить вниз к фишке. Держи маркер. Закрой его лучше. Сейчас мы снимем, дальше там еще одну метку сделаем. В принципе, можно без них, но это мы для себя делаем. Сейчас нам нужно снять амортизаторы. Для этого нам нужно этот штифт вытащить. Здесь торчит уплотнение, фиксатор. Его нужно нажать и в то же время тащить штифт на себя. Очень туго снимается. Здесь еще стесненное пространство, все близко и молотком не подлезешь. Сейчас попробуем молоточком. Размахнуться проблема. Так он не влезает. Очень туго выходит. Тянуть надо с той стороны сильно. Один вытащили. Еще со вторым. Вот такой сюда. Вот здесь стопор. Надо его нажимать и штиф вытягивать. Все отцепили. Барабан у нас ни на чем не держится. Теперь снимаем вот эти защелки. А на них пружины у нас висят. Тоже отлетело. Пластик уже лопается. Как он снял? Вот туда. Все, теперь пружины скидываем. Я давай пружину скину, а ты можешь барабан вытягивать вперед. Он вперед выйдет. Хотя как это одной рукой сделаю? Держи, отвертка мешает. Нет, нафиг. Ну давай там пружину сможешь? Барабан тяжелый. Шланг там. Сейчас порежет его. Стой. Чего не держит? Штифт
штекера. Да? Какие штекеры? Или потом его отсоединим. Там осторожно, тен внизу. Амортизатор рассыпался. Ну, Штекера снимаем. Да, там как подлезть. Там можно подлезть. Мы можем сначала снять часть двигателя, вот эту. Здесь ключ на 17, головка, вернее, на 17. Головкой лучше будет открутить. Давай снимем двигатель. Сейчас. Палец не подвозит. Решили мы снять двигатель. Это нужно держать барабан. Все. Там усилие хороший рывок сделай. Крутится. Потому что у меня прокручивается здесь. Я здесь держать не могу, блин. В общем, пытались открутить, не получилось. Решили снять манжету. Пружина идет с нижней стороны. Здесь шланг, в который втыкается приемник порошка. Открутить не получилось двигатель. Сейчас мы снимем, доберемся до барабана, открутим болты на 10. Поставили изменитель. Здесь патроном трёх. Чуть-чуть не хватает. Ключом на 10 открути. Сейчас включу. Открутили по кругу, по окружности все винты. Сейчас нужно его поддеть. Немножко отверткой поддеваем. Должен кожух сняться. Вот все, снялся. Так, что внутри у нас, посмотрим. Внутри такая картина. Вот сюда вставляется тен. Будьте внимательны при сборке. Еще вот есть. Резиновая прокладка, но она старая, уже 12 лет. Кстати, Нет, пусть стоит там на месте. Потом мы ее снимем. так. Тен, в принципе, состояние нормальное у него. Обслуживание машинки делали. Видишь, у тебя есть на барабане, не вижу, почти нормально. Нормально, да. Барабан чистый. Вот в таком положении я за барабан обхватил. Азамат крутит там. Все у нас пошло. Резьба обычная. Против часовой стрелки откручивания. Так, теперь. Болт имеет фиксатор резьбы. Да, я вот. Стягиваем его там шлицы.
проводки осторожно, чтобы не повредили. И здесь также есть нюанс. Штекер здесь. Давай вот это открутим. Сейчас нам нужно, давай метку поставим. Ну. Пусть кто-то смеется, но нам так спокойнее для души. Вот и здесь. Все, все, чтобы мы знали положение его, как он стоял. Так, Сейчас штекер снимем. Тут зацепы вон идут, надо их сжать по бокам. вот я жму. А потом выскочит. Ну, снаружи внешний вид подшипника нормальный. Сейчас мы посмотрим со стороны барабана. Подожди. Не идет, да? Может, отверткой поднять его? Сейчас. Для того, чтобы нам снять кожух с барабана, чтобы выбить вал, по валу бить нельзя, накручиваем родной болт и потом один точный удар может быть. Потом перевернем и выбьем. Должен выйти, по идее. Все само вышло. Так, крестовина. О, тут ничего себе, все мокрое какое. Грязное. Походу вот этот подшипник ушатанный. Ну, наверное, внутренний, да, подшипник. Сейчас посмотрим. Тут грязи столько. Так. Где там будем убирать? Не мешай. Здесь состояние. Ну, какие-то раковины есть вообще. Но сейчас все это нужно промыть, прочистить. Да. Дальше продолжим. Мы подготовили конструкцию нашу для убивания подшипника. Положили колесо, там доску, чтобы подшипник не упал на ламинат. Нашли сверло. Ну да, сейчас придерживай. И по кругу аккуратненько его будем убивать. Что там проломался? Обойма ломается. Сейчас стучу по внутренней обойме. Все, готов. Один готов подшипник. Переворачивая обратно. Наоборот. Тен, вот смотрите, осторожно. Тен не открутили мы. Тен остается сбоку у нас.
Бьем также по внутренней обойме. Советским дедовским методом. Все довольно быстро вышло. Вот он, наш подшипник злосчастный. Весь ржавый. Не зря мы туда полезли. Сейчас мы здесь все отмоем хорошенько. Грязи много. Тут все нужно вымыть и насухо вытереть. Все помыли, все отмыли, здесь почистили. Посадочное место нормальное. Но единственное, что натягивали резинку, и она у нас лопнула. Возможно, что она была клеена, возможно, порвалась. Тяни. Мы сейчас взяли суперклей, клеили ее в этом месте сверху. Взяли китайский клей и клеим резинку стык в стык. Может, так она и была, даже не обратили внимания. Место стыка обезжирили, феном просушили техническим. Здесь все тоже чисто. Вот ответная часть. Сейчас промажем герметиком. И будем... подожди, нам нужно подшипники поставить. Забыли. Так увлеклись процессом. Да, давай сюда. Там по размеру. Подшипника 2. Дай коробочку еще одну. 6205. 6206. Ну, их называют в народе 205 и 206. Один меньше, вот 205 меньше, 206 больше. Фирма СКФ. Написано, что это производство Франции. Ну, вот, Made in France. Да, собрали вот такую конструкцию. Это подшипник маленький. Шайбы поставили. Болт. Тут головка на 19. Отсюда деревянный брусок, еще шайбы и гайка. И сейчас будем тянуть, и он должен у нас впрессоваться. Потихоньку, потихоньку. Пытались старый подшипник выбить, чтобы обойму поставить. Не получилось у нас. Не вышло. Будем пробовать так. Много шайб поставили, чтобы у нас центра не продавило. Смотрим. Пошло как-то криво. Тут держи. Крышку держи. Подшипник по краю немножко пробили молоточком, центровали, чтобы он криво не стоял, выровняли его. И сейчас дальше его прессуем. Готово. Все чисто вроде. Теперь второй подшипник. Сейчас будем прессовать вот таким же методом.
Ну-ка. Пусто, пусто. Что, криво идет? Да. Чуть-чуть. А, нет, нет. Вот здесь утопился, а там что-то. Там тоже нормально. Идет туго. Так, вниз утопился больше, а там нет. Давай откручиваем. Вот его перекосило. Этот край сел, а этот торчит. Следы остаются. Главное по центральной обойме не бить. Вот сюда какую-то проставку бы, да, поставить. Блин, может, его протрешь чем-нибудь? Перчатку старую возьми. Блин, по шарикам не попасть. О, потихоньку идет. А может попробуем затянуть? Давай затянем. Некое подобие пресса. Все вроде. Все. Сальник поставим сюда. Но сначала герметиком автосил промажем наружную часть. Потому что это проблема, часто проблема у машинок LG, что сальник срывается со своего посадочного места, его перекашивает и его просто рвет. Вот, чтобы он отсюда не выскочил, здесь сальник промазываем, вставляем. Другой герметик у нас, ну, он называется Гидро 2, его промазываем вот здесь. Здесь есть места, бороздки, куда этот герметик пройдет. А также промазываем вал на барабане, вал крестовины, который будет вставляться также этой смазкой Гидро 2 промазываем, чтобы он легче нашел и был герметично. Так, приступаем. Там должна быть везде смазка, иначе, если ее не будет или будет мало, вода пройдет, попадет на подшипник снова, и он снова заржавеет, и процедура вся повторится сначала. Как правило, все жалуются, что продавцы этой смазки ложат очень мало, как от сердца отрывает. Ну, правда, такая баночка у нас миниатюрная. Еще нужно оставить немножко, чтобы вал Да. промазать. Здесь просто видишь, зазор пустой. Ну да, надо хорошенько промазывать. Чужие не так мало положили. Ну да. Все об этом пишут. Ремкомплект заказывали на Озоне. Ссылку по возможности выложу. И как говорят, это не реклама. Хотите, сами ищите. Смазка называется Гидро 2. На английском пишется. А подшипники я называл в видео, в ролике. Какие модели подшипников идут. Все вроде. Все, здесь промазали. Сейчас по наружке герметиком автосил.
аккуратно тонким слоем, прям тонким. Нам это нужно чисто для того, чтобы у нас сальник зафиксировался на своем месте. А снаружи здесь положим резиновый уплотнитель и промажем его также герметиком. Сейчас я покажу, как мы будем использовать. Санитарный герметик Титан кухни и ванной. Но это мы такой используем. Белого цвета. Ставим сальник пружинкой внутрь. Пружинкой в сторону подшипника. Теперь руками аккуратно нужно его туда вдавить. Желательно, чтобы не было перекосов. Если не получается, можно старым сальником, старый сальник протереть, поставить сверху и старым сальником аккуратненько пробить по всем сторонам. Потому что из-за перекоса, и он рвется из-за этого, если перекос будет. Не получилось сальник до конца запрессовать руками. Взяли старый сальник, протерли немножко, поставили. Этот сальник жесткий как раз. И сейчас потихоньку такое ощущение, как будто он обратно вылезает. Может быть, из-за герметика это? Да, я тоже. Он выскальзывает назад. В общем, идея с герметиком автосил по наружке у нас не прошла, потому что мы сальник, когда туда запрессовали, он почему-то начал выскакивать. Здесь все обезжирили, убрали герметик, здесь убрали герметик. И только этот герметик Гидро 2 остался внутри. Сейчас попробуем снова. Без герметика он уже сидит более плотно. Но чтобы он был еще плотнее, мы немножко капнем клея здесь по наружной обойме. Лить не надо туда, просто немножко. Хотя бы какое-то время сальник сейчас схватится на своем месте, окажется. Остаток смазки Гидро используем в это место, где будет рабочая зона сальника. И вот бортик, где он заходит, чтобы он туда, да, чтобы его не закусило, чтобы он туда заскользнул хорошенько. Да, чуть-чуть увлеклись смазкой. Это у нас часть будет в подшипник заходить. Нет, стой, зашел. Сальник, чтобы не заломать. Все. Так, вот он у нас сел. Немножко придавили, он на месте. Сейчас нужно брать с той стороны болт шайбой, закрутим. В общем, перевернули мы баком вниз. Подшипники новые поставили, сальник уже внутри. Сейчас поставим двигатель. Вот метка. Да, вижу. Вот у нас должна совпадать. Мы специально перед снятием поставили метку. Здесь штекер, вот он должен заходить и совпадать. Вот, зафиксируем. Да. Прикрутили эту часть. Сейчас ставим вторую часть двигателя. Подожди, а метка для чего мы ставили? Метку ставили уже поздно. Эта часть вращается у нас, так что нам все равно.
Да. Ну все. Теперь переворачиваем. И нам осталось дело за малым. Здесь промажем герметиком и соберем. Все уже крутится. Эта часть должна одеваться у нас на тен. Эта часть должна вот сюда. То есть тут все подогнано друг к другу. По сути, вы не промахнетесь. Главное в тен попасть. Все, закрыли. Собираем. Винты тянем крест-накрест. Сначала этот, другой с противоположной стороны. Потом здесь, потом с противоположной стороны. Будете одевать манжету, обратите внимание, здесь есть треугольник, метка, и должна эта метка совпасть вот здесь. Одеваете широкой стороной, манжета имеет конусообразную форму, одеваете широкой стороной на пластиковый барабан, узкой стороной в сторону стекла направляете. Таким образом. У кого будет трудности с одеванием манжеты. Теперь колчанка сюда. Да. И сейчас поставим пружину. Одевать пружины будете. Здесь есть специальное место для натяжки. Очень туго одевается. Чтобы не выскочил. Все. Перед тем, как ставить барабан, сначала рекомендую воткнуть штекера, так будет более удобнее. Потому что потом они окажутся внизу машинки. Так. Перед сборкой не забудьте вытащить фильтр, промыть его. У меня он был грязный. Потому что потом забудете. Он маленький, вытаскивается обычным пассатижем. Здесь есть зажим под пассатижи. И просто туда-сюда покрутили, вытащили. Приступаем к установке барабана внутрь машинки. Отдельное внимание хочу уделить на штекера. Этот штекер стоит довольно в неудобном месте. Имеет зажим. Чтобы снять, нужно нажать, между проводами палец засунуть, нажать, и тогда зажим открывается. Также смотрите механизм штекеров. Желтый штекер имеет тоже зажим с крючком. Чтобы открыть, нужно нажать. Белый штекер. Тут также механизм, нужно сдавить его, чтобы открылся крючок. Вот красный и синий. Тут система так и не поняли какая, но она как-то защелкивается. То есть мы их потянули, сняли. Здесь все просто. Штекер с дверцы снимается, просто его тянете вниз и расшатываете, и тянете, и он у вас выскакивает. Чтобы дверцу снять или повесить, есть упоры пластиковые, типа крючков сделаны. На них навешивается. Да. Все, на них навесили, получается дверца и сама висит. Теперь закручиваем. Да, теперь закручиваем. Собрали машинку. Сейчас первый запуск. Подключили, пока ее не устанавливали.
проверить. Полоскание плюс отжим. Без отжима. На утечке проверим. Хотя можно подшипник проверить, что надо. Стоп, воду закрыли. Сейчас. Машинка стирает. Все нормально, не шумит, уже проверено. Уже цикл один прошел. Отжима, стирки. Это второй цикл. И запомните, если один человек смог собрать, то другой человек сможет разобрать. Не бойтесь, экспериментируйте, пробуйте. Всем добра и удачи в ваших ремонтах, в вашей жизни. Если было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!